записываем, потому что просто обычно записывают там разные мероприятия, дни рождения, свадьбы, а мы решили просто интересные совещания записывать, где будут подниматься крупные вопросы, потому что это по своему роду тоже как своего рода как протокол. Итак, я хочу первое познакомить вас с финансовым директором нашей новой компании Власов Андрей Петрович. Как вы понимаете, я всего лишь просто отвечаю за идеологию на заводе, за такую общую концепцию, за попытку внедрить новую парадигму ценностей в сознание сотрудников. Основной центр принятия всех решений. Это, естественно, на любых предприятиях обычно всегда было за финансовым директором. Насколько я знаю, так было и раньше при господине Силкине, да? Можно сказать, теперь эти функции будет выполнять Власов Андрей Петрович. Первое время он будет все время, пока несколько дней сидеть рядом со мной, чтобы побыстрее во все вникал, а уже, может быть, скажем так, через 4-5 дней, он будет сидеть на 3-м этаже, мы там выделим хороший кабинет, по всей видимости, Борис Иванович ваш, да, или там лучше клиник Курманова кабинет, да. И уже по всем вопросам, касающимся по распределению денег, по расходу денежных средств, сначала будете обращаться к Андрею Петровичу, и потом только уже дальше. Это первое. Так, теперь по остальным делам. Я хотел некоторые моменты сказать. Это вопрос Чикиной Людмиле Ивановне касательно бизнес-центра. То есть мы 2 недели назад вам поручили вопросы, связанные с тем, чтобы перезаключить договора и направить денежные потоки по Каирбаева на завод. Просто 2 недели прошло, и интересно узнать вообще по этому поводу, как продвигаются дела. Если вкратце можно. Пока единственное, что я подписывал, это только договор на прием на уборщицу и все на этом. А больше я не подписал ни одного договора о том, что Роса будет снимать арендную плату других арендаторов. На данный момент предлагаем меньше 3 этаж. У нас там находится 20 кабинетов, 3 кабинета из БТА банка арестованы. С представителем Realty Service я разговаривала. Мне сказали, что у него есть акт о том, что эти кабинеты, но прямая передача старого директора к нынешнему, который сейчас у них есть, не происходил, документ никакой представить не смог. Теперь со всеми арендаторами, которые в данный момент сейчас там находятся, по цене я с ними оговорила, свои предыдущие договора, копии мне они дали, и теперь мне все, только... да. Да. Мы недавно аренду этим площадям, и ваш телефон указали, вам сейчас много разных арендаторов потенциально звонить, и, возможно, с хорошими ценами, кстати. И тогда в тесном контакте с юристом Никитиной, тогда надо будет выстроить договора все и заключить. Я почему так говорю, даже сегодня до нашего совещания, то есть пришел человек из компании «Жанат Галак», крестьянское хозяйство, которое выбирает у нас всю пивную дробину. А у нас ежегодно порядка 2000 тонн, правильно же? Пивной дробины. Я правильно понимаю, да? По-моему, 2000 тонн. Пока 1200. Да, то есть, например, раньше было заключено на 1500 тенге затронул, сегодня говорит, я готов за 3000. Вот видите? То есть можно буквально каждый нынешний контракт пересматривать в сторону. Да, если это вопрос связан с продажами, пивной дробины можно, оказывается, 2 раза повысить. Почему мы это раньше не делали, я не знаю. Также... А можно небольшое уточнение? Да. Дело в том, что во-первых, поставляет на мясо, и цена на него может бороться. Ну, я предлагаю перейти просто на рыночные механизмы, чтобы мы завтра могли и по мясу также рыночно смотреть, где у кого по какой цене купить, и плюс он также к нам относится, да? Так, к второму пункту. То есть нет, слово я не буду говорить. Мы подумали, что нужно Бориса Ивановича немножко
разгрузить и отодвигать от общих вопросов, пусть он сконцентрируется на ритмичности производства и качестве продукции. Это в интересах завода. Из-за этого мы специально, чтобы вы пересели туда, больше занимались производством, умудрялись сделать по 8 баров качественного пива. А все вопросы, связанные по заводу, я хотел бы, чтобы эти работы делали дуэтом Махадиев и Панфилов. Здесь, да, нет? Сидят, да? Нет никого? Да. Потому что на самом деле в этом году ожидается очень много работ. Там я хотел, чтобы они активно именно этим вопросом занимались. Так, по тому зданию, где раньше сидел Достар, такая идея появилась на днях. Может быть, есть смысл вообще ее сделать гостиницу, и тем более там же есть отдельный вход. И пусть там, допустим, оборудовать ее, пусть там по 3-4 тысячи тенге в сутки, может быть, кто-то будет заселяться, жить. Сергей Камилович, ваше мнение, как вы думаете? Ну, с учетом того, что у нас на площадях будут простаивать, Да. и учитывая отдаленность от города, то есть здесь какие-то офисы не совсем было. А, допустим, при желающих, кто хотел бы отдохнуть, Так что вы уже можете с сегодняшнего дня уже думать над этой бизнес-концепцией. Также по столовой, насколько я знаю, вы говорили, там есть потенциальные компании, которые готовы взять в аренду и уже оплачивать все расходы, правильно же? Сергей Камилович, да? Там есть, да, компании, которые могут столовую взять на хозрасчет. Ну, люди обращаются, приходят, смотрят, но нет, пока таких уже конкретных договоров, что нашли нет. Пару человек приходило, вот присматривал. Ну, вариант в аренду. В аренду было Так, я еще хотел немножко презентовать вам новое штатное расписание. То есть мы не можем сразу все изменить, потому что сотрудников аж 150. И мы сейчас блочно делаем, да? У меня это последняя версия или другая еще была? Не у вас последняя версия. Розалия, у вас здесь есть? У вас есть последняя версия штатного расписания? Да, я же не знаю. Ладно, сейчас пока принесут, я другой еще хотел сказать. Также обращаюсь я к отделу продаж. То есть поступили очень интересные письма от Сахи-Солда Тараса, от Янтарного Холоса о том, что они хотят, чтобы мы им поставляли продукцию под кредитные лимиты, правильно же? Мы не отказываем. Мы вообще должны взять основу, чтобы никому никогда ни в чем не отказывать. Просто взамен мы готовы рассмотреть, если они предоставят либо доп. Залоги и также гарантия солидарной ответственности от всех сотрудников, которые работают в этой компании. То есть это ничего особенного, такой документ, в принципе, но который будет подчеркивать то, что они сильно настроены с нами дальше работать. И обещание, что они смогут потом рассчитываться за нашу продукцию. То есть это действительно может быть нормальной компанией, смысл зачем нас жестко давить, тем более они развивают наш бизнес, правильно же? Я думаю, на данном этапе можно просто подходить к тому, что да, мы готовы и реструктуризовать им задолженность, и там может быть даже и установить специальные кредитные лимиты для того же янтарного голоса, 2 и 3 вагона, да, чтобы он мог брать. Сначала пусть он что-нибудь залог поставит. Да. Каракатый тоже разговаривали, он готов сегодня. Хорошо. Это потом в детали, я просто вам пока концепции даю. Так, теперь по штатному расписанию я хочу некоторые моменты сказать. У нас опять, еще раз повторюсь, открытая компания. Мы ничего не скрываем. В основном 95% решений. Первое, это мы решили начать с лаборатории. Там была сделана интересная реструктуризация, то есть раньше работало 6 сотрудников, теперь там будет работать 4 сотрудника. Но фонд оплаты труда для них вырос в целом. То есть раньше было 382 тысячи, теперь 444 тысячи. На 60 тысяч тенге выросло. То есть у самого, скажем так, непосредственного рядового сотрудника, инспектора по качеству, будет теперь заработная плата с вознаграждением в сумме 100 тысяч тенге в месяц. Это буквально двоекратное, да, по-моему, насколько я знаю, двоекратное увеличение заработной платы. Но взамен мы переводим идеологию, делаем не в отчетах,
не написание кучи бумаг, а дело в том, чтобы эти инспектора качества были такими неподкупными, беспринципными, для которых интересы завода превыше всего, и которые должны там ходить по цехам и смотреть, как производственники работают и нарушаются ли там те технологии там, по качеству или по санитарии, правильно же? И уже невзирая на должности, там, на отношения, по каждому сотруднику писать интересно для продления списка. Также мы вторым этапом, я еще раз повторюсь, это не целиком штатное расписание, пока мы частями будем вводить уже в эксплуатацию, скажем. По производственному управлению мы потратили 2 недели, там была у нас многократная серия переговоров, и пришли к следующему, что у технолога на таком, в принципе, не маленьком заводе, как Павлодарский, да, Павлодарский, насколько я знаю, будет 5-й, да, крупнейшая, также на 4-м месяце, даже на 4-м месяце. Я просто был поражен, когда узнал, что как бы у технолога там, зарплата была 90 тысяч, да, по-моему, так, да. Мы как бы пришли к мнению, что нужно как бы ага, чтобы был нормально конкурентоспособный, и это будет 210 тысяч в месяц. Это сделано для того, чтобы эта должность была конкурентоспособна. Это, во-первых, повышаются и требования к этому человеку. И все это делается для того, чтобы каждый человек осознал, что завтра ему затылок могут решать еще 5-6 сотрудников. Ну, то есть 5-6 кандидатов потенциально. По вальщикам пива заработная плата будет также по 100 тысяч. Раньше было 106, да? То есть более чем в 2 раза. По прачкам процесса брожения тоже по 100 тысяч в месяц. Ну, а также была проведена реорганизация цехов по розливу бутылки, кеги, а также розливу минеральной воды и безалкогольных напитков. В результате которых как бы выдвигаются начальники цехов, люди, которые умеют именно хорошо знают оборудование, умеют работать с оборудованием, и которым надо учиться просто быть еще хорошими организаторами. В целом я тут просто всех по фамилии не буду говорить, но непосредственно люди, это такие, как, допустим, там, наладчики, у них будет тоже зарплата 100 тысяч. Это все делается для того, для чего такая уравниловка делается, потому что вторым этапом, Борис Иванович, вы запустите там, через месяц, через 1,5 систему горизонтальной ротации, чтобы люди работали не только на одном участке, а переходили с места в место. И тогда у них будет повышаться профессионализм. И если, согласно нашей концепции, мы сможем уже к апрелю достойно выйти с хорошим солодом, и к тому времени у нас проведутся работы по по трубам, чтобы там хорошую воду поставить и так далее, по оборудованию. Тогда мы можем уже готовиться к премиальному сегменту, и тогда у нас будет очень хороший персонал. Так, это все. А так, по остальным сотрудникам, которые также заняты на производстве, у них тоже где-то, у них, конечно, не 2,5 раза, но у них где-то в 1,5 раза повышенная зарплата. Теперь будет 60 тысяч. То есть раньше было, по-моему, 40, да? Да, теперь будет 60. Так, это все. Так, следующее. Так, надо создать комиссию по переселению до старого в административное здание на 1-й этаж. В этот состав комиссии пусть обязательно войдет Чикина и Удовенко. То есть нам надо помочь нашим дистрибьюторам, которые обеспечивают нам 44% продаж по пиву и 80% по минеральной воде. Ну и также полностью им помочь там с той же телефонной линией. То есть пусть они, как говорится, ни в чем не нуждаются, это мы должны им оказать как гостям хорошие условия. Все, на этом совещание закончилось. Так. И теперь я еще хотел, чтобы выступил наш юрист, господин Никитин, то есть буквально недавно в рамках работы с должниками появилась концепция решения вопроса. Пожалуйста, вы расскажите. Да, должников у нас много, нам должен тоже много.
Один из них есть такое оценочное нужно Уральский. Вы знаете, да? В 2009 году они нам, в общем, задолжали нам 50, чуть больше 50 миллионов тенге. Сейчас от них поступает интересное предложение по поводу перекрытия этого долга следующего. Они нам возвращают то оборудование, которое было приобретено в 2009 году по разливу кек-бочек оборудования. И я, честно говоря, вот как юрист, думаю, что предложение нормальное, тем более, что они еще сверху будут доплачивать 10 миллионов тенге на покрытие своих долгов. Только единственное, что мне нужно мнение специалистов по этому оборудованию, чтобы сказали, насколько работоспособно это оборудование, насколько это вообще оборудование стоит, каких денег. Вообще это изношено, поэтому на списании, потом почему-то передали Уральск, продали, вообще восстановить это очень хорошо науку. Для нас там будет представлять интерес запчасти, скорее всего. Там нет. Их уже нет. Нет. Я просто не знаю. Там одна линия всего. Да, одна линия. Да. И эти не подходит, клапана ничего не подходит на новую. Она другой Да, не подходит. Только налитные головки, обычные головки. Еще, а больше ничего не. Я хотел добавить также, мы отталкиваемся от того, что сама сделка была не совсем легитимная на тот момент. То есть на самом деле это было на кабальных условиях навязано это оборудование в свое время уральскому журналу. После этого было до этого ряд судебных дел, там судился Достар по этим 50 миллионов, почему, к сожалению, ничего там не пришли. Мы также рассматривали возможности взыскания путем обращения иска в суд, это надо было и уральский иск подавать. Но как бы есть большая вероятность, что мы просто не сможем выиграть этот суд. Но мы подумали, может быть, почему бы нет. То есть добровольно получая эти 10 миллионов и само оборудование, которое когда-то было навязано уральскому заводу, то есть мы получаем просто чистыми. Мы восстанавливаем статус-кво по оборудованию, которое когда-то было навязано и было передано уральскому заводу, и просто сверху получаем 10 миллионов тенге. Неплохо с позиции экономики. С точки зрения экономики это очень выгодно. Или ничего, или что? Да. На сегодняшний день. В состав этой машины СИП СИП оставался здесь? Здесь, ну там самопальный. Я просто нет, я тоже думал, что те емкости, те трубы, там все Там огрызок просто-напросто. Ну я не знаю, в каком формате она туда ушло, это оборудование. Я представляю, какое оно здесь стояло. Я вообще был, я не передавал. Состояние вообще было. Сейчас тем более сейчас перевоз туда обратно. Знаете, какой там стоит? Это куча металла получено обратно, но настоящий еще куча металла. То есть мы его даже не сможем задействовать? Конечно, не в рабочем состоянии. В каком состоянии его отдали уральские, я не видел, не знал. Ну, я не мог видеть, потому что я не А СИП там самопальный был. Я знаю. До сих пор они у нас чистятся, вон в спаде стоят. Гули, да? Даже командировку отправим, чтобы посмотрел это оборудование. Ну, он, наверное, если он знает, в каком виде оно ушло, скорее всего, в таком виде, ну, лучше его написал. Лучше не стать. А то, в каком виде оно ушло, по крайней мере, не знаю. Ну, я знаю, Валеру, Ватар. Может, тогда есть смысл командировать тогда Уральск, если именно в таком же состоянии она сохранилась, и плюс туда 10 миллионов, тогда это нормально, в принципе, сделка. А если, конечно, она уже еще дальше разворована, ну, тогда это да, тогда это вопрос. Мне кажется, нужно как минимум отправить в Уральск, посмотреть это оборудование. Нет, именно с позиции того, в каком виде она отправлена была когда-то все время отсюда, и в каком же виде она осталась снизу. Необходимо посмотреть это оборудование. А не с позиции того, что она в каком состоянии вообще. Действующие были монтированы на расположение, где может погрузили стоять. Ну, может, тогда еще, Сергей Камилович, может быть, вам тогда небольшое здание поговорить, может быть, еще согласятся нам вагон золота подарить. Вы сегодня тогда переговорите. И тогда, может быть, не надо никого отправлять в командировку. Это будет нормально, тогда уже нормально. Да, просто в договоре пишут, что оборудование должно быть рабочим оборудованием. Да. А просто
после этого какие-то действия производителей, они это Они запускали. даже не запускали. Они как он стоит, как стоит. Тогда она не может быть работа. Она не может, там и автоматика изношенная, и фестовские. Я просто еще раз хочу отметить, у нас просто этот юридический толк, который, по сути, мы не можем юридически уже изучать. Мы даже не знаем, как его, в принципе, взыскать. И Достав пытался, иски подавал, и просто полгода потерял. Сейчас мы можем просто эти же иски подать повторно, и также все останется на месте. Когда люди готовы живые деньги платить. Пусть дисконтом, это, в принципе, нормальная процедура, в принципе. У нас уже эта линия износилась, а та тем более. Зачем мы купили новую линию? Она, конечно, производительность больше, но она и новая была. Это вся изношенная, правильно, совершенно правильно. Я поддерживаю. То, что если только просто взять, если, как говорится, ничего другого, ну, возьмем здесь. Качество запчастей тоже не никуда. Сейчас определенная стоимость у кого было, кто там уральский примеры, кто не знает. Насколько информация. Не, ну правильно, их мнение правильно тоже по-своему. Мы просто, еще раз повторюсь, отталкиваемся от того, что мы сейчас юридически не можем этот долг взыскать, потому что он оформлен там большими нарушениями. И вот, когда передавался под сессии Достару, Достар тоже подавал иски, и он, в принципе, не смог даже выиграть этот суд. И мы сейчас как бы имеем, по сути, мифического дебитора, ну, с которого взыскать возможно, а что, наверное, там надо просто судью уральский сделать очень близко нашим людям. Это очень сложно, я думаю, на их территории тем более и бороться. И думаю, если человек добровольно нам готов дать 10 миллионов тенге, ну давайте попробуем еще в одном суде от них попросить такой подарочек. Думаю, будет нормально, в принципе, да? Так, еще у нас что было тогда? Все тогда, у меня больше нечего сказать. Если какие-то есть вопросы финансовому директору, мне можете задать сейчас, а потом уже будем постепенно дальше развивать. Хотелось телефонной связи. Так. Если я говорила, которые компании, да, в общем, только с которыми мы можем работать, это как бы Нурсат и Казахтелеком. Но если мы сейчас перейдем где-то, как бы, на Казахтелеком нам невыгодно переходить, потому что нам нужно за подключение за каждый номер платить 26 500. И получается большая сумма. Это выгоднее всего нам перейти на Нурсат. Они как бы дают в аренду оборудование, поэтому с ними выгоднее работать. Что нам не надо сейчас сразу платить такие деньги, как если переходить на Казахтелеком. Только теперь надо будет определиться, сколько нам надо номеров. Вот. Потому что так-то, в принципе, сейчас, как обслуживает мобильный сервис, у нас очень много номеров, поэтому как бы, вот сейчас все как переедут, либо уже после того, как все... Давайте после переезда вернемся к когда... этому вопросу и обязательно его решим с позиции того, что нельзя все телефоны давать монопольно под одного оператора. Сделаем под 2-3 операторов обязательно. Нет, ну я говорю, просто тогда надо, после того, как все переселится, чтобы уже уточнить количество. И еще у нас это создание Добавить тоже 14 номеров мобильный сервис и 7 номеров Казахтелеком. Ну, пока я потом идем, сперва сначала здесь мы поменяем оператор в сторону того, чтобы там были более низкие тарифы. Еще можно да, 2 слова скажу. То есть тоже вчера вот, как бы рассматривая договор, нет, скажем так, недели назад по дератизации дезинфекции, которая, к сожалению, проводилась раньше раз в полгода, что очень плохо. Хотя она должна проводиться там раз в месяц или 2 раза в месяц. Было дано задание, нет, даже не было дано задание, по-моему, лаборатория сама инициативно поискала альтернативных поставщиков услуг и выяснилось, что там можно, оказывается, 3 раза дешевле. Да, и вот вчера мы приняли решение, там, теперь перезаключить договор с другой компанией, которая нам будет оказывать услуги по дератизации, дезинфекции, где тариф аж в 3 раза дешевле. Это почему на этих моментах заостряю? Я прошу просто вас всех, вы на самом деле очень много знаете, чем я. Если где-то у нас есть невыгодные контракты, эту пищу для размышления говорите. Так же, как это поступило, допустим, Конурбаева, так же, как это поступила лаборатория инициативно. Я уверен, что у нас еще есть много контрактов, по которым работает завод, где, возможно, цены выше рыночных.
И теперь продолжение этой темы. Я хочу эту тему немножко развить, на самом деле. И специально открыто говорю всем сотрудникам, прошу обратить внимание, всем. Есть, скажем так, 3 вида работы по закупу. Первое, это, допустим, скажем так, вредительский закуп. Да? Это когда, допустим, мы сейчас поднимем бухгалтерию любой железной дороги, там посмотрим, по какой цене закупается бензин. Если сейчас 100 тенге на рынке, то там, наверное, всегда покупается за 300, за 400. Есть обычное обеспечение материальными средствами. Это когда просто все покупается по цене в витрине. Ну, допустим, сломалась какая-то деталь, вот, допустим, Панфилов вчера мне принес счет с какого-нибудь магазина или там завода, да, там лампочки, реле, там и так далее. Ну, я считаю, это ничего такого геройства нет. Ну это не я покупал. Нет, я просто говорю. С таким же успехом я могу завтра и поручить, скажем так, Тихонова или там Ольге Николаевне из зала и сказать, да давайте купим запчасти на какую-то деталь, там сломалась, она также в интернете найдет поставщика, кто поставляет эту деталь или там сырье материалы, также просто выпишет счет, который я просто подпишу и все. То есть для этого особой способности не нужно. Я именно обращаюсь ко всем. Что я хотел рассказать. По предыдущему своему бизнесу, который я раньше вел, это было в 2004 году, когда передо мной стояла задача восстановить пивзавод. Здесь, конечно, задача намного лучше. Там вообще просто завод стоял весь в разграбленном состоянии. Не было ни двигателей, ни насосов, ни труб, ничего вообще. Просто, можно сказать, какая-то там голая коробка и просто основные чаны. Я сначала открытым методом объявил тендер, кто готов восстановить завод, подрядчик. Ну, там было 5-6 компаний, из там Симиртау, из Казгана, из Астаны, из Алматы. И цены, как это назывались, там, ну, до $1,5 миллиона. Потом я решил посчитать хозяйственным способом. Мы просто сделали большую одну дефектовочную ведомость, и вышла цифра $800 тысяч, уже в 2 раза меньше. Прошу обратить внимание, почему я на этом сильно акцентирую. То есть нам надо всегда рассматривать любую работу на заводе своими силами, это всегда намного дешевле выходит. Это вплоть до того, что там ремонт той же кровли, да, не бежать там, допустим, сразу к подрядчику, а пытаться своими силами решить. Но я хочу отметить, завод был восстановлен не за 800 тысяч, а всего лишь за $70 тысяч. Вы спросите, как это произошло? Просто все покупалось по цене ниже витрины. Понимаете? И я считаю, вот в этом и есть способность завода, способность сотрудников работать в интересах завода и делать так, чтобы к нам приходили разные контрагенты, разные фирмы и поставляли то, что нам нужно, по цене значительно ниже рыночной. Вот это и есть эффективная работа бизнеса. Я уверен, сейчас у многих возникнут вопросы, а как это было по налогам? Они беспокоили, Тинькофф нет? Я об этом всегда открыто заявлял. И мне даже не приходилось по этому поводу писать объяснительные записки. Я объясню почему. Ну, возьмем, допустим, скажем так, какую-то запчасть, либо нержавеющую трубу, либо какой-то там датчик, да, который стоит там $500 000 тенге, да, унифицированный там, да. Да, можно пойти и купить у завода-изготовителя за $500 000 тенге. 12% поставить на НДС и быть довольными, что мы поменяли какую-то запчасть. Ну а что из плохого, если завтра придет на завод, скажем так, некто Иванов, физическое лицо, и скажет, а не хотите ли вы для нужд завода купить этот датчик, который я готов продать, там, скажем, так, за 50 тысяч тенге, в 10 раз дешевле. Почему бы нет? Да, мы у него, покупая официально по договору, мы заплатим, насколько я знаю, бухгалтерия здесь сидит, да, 10%, да? Правильно же? Да, мы сверху заплатим, и в итоге нам обойдется 55 тысяч. Но все-таки разница есть, или купить за 55, или за 500 минус там 12% НДС. Все, у меня почта, господи, все высказал, да? Все на этом совещании закончилось.